أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. В прошлых хутбах, пятничных проповедях я рассказывал о Хазрате Али, да будет доволен им Аллах, и сегодня будет последняя хутба о нем. Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал о Хазрате Али. Однажды имам Хусейн спросил у Хазрата Али: «Вы любите меня?» Он ответил: «Да». Хазрат Хусейн удивился и сказал: «Как две любви могут объединиться в одном сердце? Если наступит такой момент, когда вам придется отдать предпочтение одной любви, какую любовь вы выберете?» Хазрат Али сказал: «Любовь к Аллаху». Об этом же событии Хазрат обетованный реформатор написал: Хазрат Хасан спросил у Хазрата Али: «Вы любите меня?» Хазрат Али сказал: «Да». И тогда Хазрат Хусейн сказал: «Вы любите также и Всевышнего Аллаха?» Хазрат Али сказал: «Да, люблю». Хазрат Хусейн сказал: «В этом случае в любви к Аллаху проявляется ширк, многобожие, то есть любовь к кому-то помимо Аллаха». Хазрат Али сказал: «Я не совершаю ширка. Когда любовь к тебе будет противоречить любви к Аллаху, я оставлю любовь к тебе». В другом месте Хазрат обетованный реформатор написал: когда на Хазрата Али обрушивалось какое-то бедствие, он возносил следующую мольбу: «Каф, ха, я, айн, сад, ихфирли». В повествовании Умми Хади сообщается: «Каф» означает «кафи», «довольно». «Ха» означает «хади», «наставник». «Айн» означает «алим», «знающий» или «всезнающий». И «сад» означает «садык», «правдивый». То есть Хазрат Али молился, обращаясь к Аллаху со следующими словами: «О самодостаточный, о наставляющий, о всезнающий, о правдивый, прости меня». Хазрат обетованный реформатор рассказал: толкователи написали об одном событии из жизни Хазрата Али. Он позвал своего слугу, но слуга не отозвался,
После этого он еще 2-3 раза звал его, но тот не отзывался. А спустя некоторое время Хазрат Али увидел его и спросил: «Почему ты не отзывался, когда я многократно звал тебя?» Он ответил: «Дело в том, что я убежден в вашей снисходительности, и я считаю, что я всегда нахожусь в безопасности от вашего наказания, поэтому я и не ответил вам». Хазрату Али очень понравился этот ответ, и он сказал: «Я освобождаю тебя». Если бы это был какой-то мирской человек, он сказал бы: «Этот человек пользуется моей снисходительностью». Однако Хазрат Али наградил его. Хазрат обетованный реформатор рассказал: один человек учил Хазрата Хасана и Хазрата Хусейна священному Корану, и однажды, в то время, когда он учил их, мимо проходил Хазрат Али, и он слышал, что этот учитель учит их словам «Хатимун Набиин», последний пророк. Хазрат Али сказал ему: «Не учи моих детей словам «Хатимун Набиин», а учи их словам «Хатамун Набиин», печать пророков». То есть буква «Т» должна произноситься с огласовкой фатха, а не касра. Затем он сказал: «Оба варианта чтения правильные, но я люблю вариант «Хатамун Набиин», печать пророков». Хазрат обетованный реформатор сказал: доказано, что Хазрат Али знал весь Коран наизусть, то есть он был хафизом Корана, и он начал записывать священный Коран в порядке его ниспослания. Хазрат обетованный реформатор рассказал: однажды один сподвижник пригласил святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и сподвижников на трапезу, и среди приглашенных был и Хазрат Али. Хазрат Али был самым младшим из них, и когда они ели финики, они незаметно для него складывали финиковые косточки перед ним. Таким образом, они хотели пошутить над ним. Так же делал и посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Но Хазрат Али был занят пищей и не обращал внимания на то, что перед ним уже скопилась большая куча финиковых косточек. И когда они сказали ему: «Али, ты уже съел все финики?» Хазрат Али ответил им также в шутливой форме: «А вы съели финики с косточками?» И таким образом он вернул их шутку обратно. Хазрат обетованный реформатор в другом месте написал: в хадисах повествуется, что однажды во время намаза посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, произносил слова Корана, и в одном месте он ошибся, а Хазрат Али поправил его, и после намаза пророк Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Я назначил людей, которые должны были поправить меня. Тебе не следовало поправлять меня». Однако Хазрат Али тоже из числа знающих людей. Еще в одном месте Хазрат обетованный реформатор сказал: в священном Коране есть повеление о том, что прежде чем обращаться за советом к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним,
вы должны дать подаяние. До ниспослания этого аята Хазрат Али никогда не советовался с посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. Но после ниспослания этого аята Хазрат Али дал некоторую сумму в качестве садака, подаяния, и после этого он попросил совета у посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, уединился вместе с Хазратом Али, и они о чем-то беседовали. И потом другой сподвижник спросил у Хазрата Али: «О чем вы советовались с посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним?» Он ответил: «Ни о чем особенном, просто я хотел поступить согласно повелению Священного Корана, то есть посоветоваться с посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, предварив это подаянием». Таким образом, сподвижники поступали согласно повелениям Священного Корана. Есть еще одно событие, связанное с другим сподвижником. Он часто посещал дома других сподвижников, а в Священном Коране есть повеление, что если кто-то не разрешает вам входить в его дом, то необходимо возвращаться к себе. И этот сподвижник сказал: «Я часто посещал дома сподвижников, чтобы, если кто-то из них скажет мне: возвращайся, то я вернусь, то есть поступлю согласно учению Священного Корана. Однако это мое желание не исполнилось, потому что никто из них никогда не сказал мне: возвращайся. В настоящее время, если кто-то говорит кому-то: возвращайся, мы заняты, то люди обижаются, в то время как богобоязненность подвижников была такой, что они всегда хотели поступать согласно повелениям Священного Корана». Хазрат Обетованный Реформатор рассказал: однажды пророк Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, ради какого-то дела попросил сподвижников сделать финансовые пожертвования, и Хазрат Али, отзываясь на его призыв, скосил у кого-то траву и полученные за это деньги отдал посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. Четвертый халиф обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, рассказал: Убайдулла Бисмиль был очень знающим человеком из общины шиитов, и после он стал мусульманином Ахмади. До принятия Ахмадията он написал несколько шиитских книг, и они были настолько известными, что по ним учили в медресе. А некоторые из его книг до сих пор изучаются в шиитских медресе. Однажды ко мне приехал один мой знакомый шиит, я проповедовал ему, и по милости Всевышнего Аллаха он стал мусульманином Ахмади. И он тоже был человеком, который очень хорошо знает учение шиитов. Он был из деревни округа Файсалабад или Шейхупура, и он сказал мне: «Книги Бисмиль Сахиба до сих пор изучаются в шиитских медресе, но мы никому не говорим, кем был Бисмиль Сахиб, и о том, что позже он принял обетованного Мессию, мир ему». Бисмиль Сахиб был очень уважаемым человеком в шиитской общине, однако, не обращая внимания на возможную потерю уважения, он принял обетованного Мессию и Махди, мир ему. Он написал книгу «Аль-Базар», и в ней он написал о событии, когда Хазрат Али спросил у людей: «Кто среди нас самый смелый?» Люди сказали: «Вы самый смелый». Хазрат Али сказал: «Я всегда воюю с равным себе, поэтому я не самый смелый». Еще раз скажите, кто среди нас самый смелый? Люди сказали: «Мы не знаем. Скажите вы, кто самый смелый?» Он сказал: «Самый смелый из нас – Хазрат Абу Бакр. Во время битвы при Бадре мы установили палатку для посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, и потом сподвижники стали советоваться между собой, кто будет охранять эту палатку, потому что существовала опасность того, что неверные нападут на эту палатку. И тогда Хазрат Абу Бакр, взяв свой меч, встал рядом с этой палаткой, и ни один неверный не смог напасть на нее. Если бы кто-то напал на нее, то Хазрат Абу Бакр сразу же убил его, поэтому он является самым смелым из нас».
Однажды неверные окружили пророка Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и стали волочить его по земле и говорить: «Это ты тот, кто говорит, что Бог один». И клянусь Аллахом, никто не осмелился остановить их. И только Хазрат Абу Бакр вышел вперед и сказал: «Горе вам! Вы причиняете боль человеку, который говорит: мой владыка Аллах». После этого Хазрат Али, уткнувшись лицом в накидку, так сильно зарыдал, что вся его борода стала мокрой от слез, и затем он сказал: «Да наставит вас Аллах». И потом сказал: «Кто был лучше, верующий из семьи фараона или Хазрат Абу Бакр?» Люди не ответили ему. Он сказал: «Почему вы не отвечаете?» И потом он сказал: «Клянусь Аллахом, 1 час времени, который Хазрат Абу Бакр провел рядом с посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, был в 1000 раз лучше часа, который прожил верующий из семьи фараона, потому что он скрывал свою веру, а Хазрат Абу Бакр открыто объявил о своей вере». Хазрат обетованный реформатор рассказал, что посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, обращаясь к Хазрату Али, сказал: «О Али, если благодаря твоему проповедованию уверует хотя бы 1 человек, то это будет лучше для тебя, чем долина между 2 горами, наполненная козами, овцами и зерном, увидев которые ты бы очень обрадовался». Мать верующих, Хазрат Умми Сальма, да будет доволен ею Аллах, сказала: «Я свидетельствую, что я слышала, как посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: тот, кто любит Хазрат Али, тот любит меня, а тот, кто любит меня, тот любит Аллаха. И тот, кто ненавидит Али, тот ненавидит меня, и кто ненавидит меня, тот ненавидит Аллаха». Хазрат Абу Зар передал: Хазрат Али сказал: «Клянусь Аллахом, который раскрыл семя и создал душу, что неграмотный пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, дал мне обещание, что меня полюбит только верующий и будет ненавидеть только лицемер». Хазрат Али передал: «Однажды посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, позвал меня и сказал: твой пример подобен примеру Иисуса, мир ему, которого сильно ненавидели иудеи и которые выдвигали обвинения против его матери. А что касается христиан,
то они ставят его, Иисуса, на такое высокое место, которого он не заслуживает. Хазрат Али сказал: «Будьте осторожны, погибнет тот, кто из любви ко мне будет ставить меня на такое высокое место, которого я не заслуживаю. И также погибнет тот, кто ненавидит меня и будет выдвигать против меня ложные обвинения». Хазрат Али раздавал военные трофеи так же, как это всегда делал Хазрат Абу Бакр, и он ничего не оставлял для себя и все раздавал людям. И если оставалась какая-то вещь из трофеев, то, обращаясь к этой вещи, Хазрат Али говорил: «О, мирская вещь, прочь от меня, не обманывай меня». Он никогда ничего не брал из трофеев и не давал своим друзьям. Он всегда назначал наместниками таких людей, которые были честными и оправдывающими доверие. И если он узнавал относительно кого-то, что он не оправдал доверия, он писал ему следующие аяты. «О люди, воистину, пришло к вам увещевание от владыки вашего. О народ мой, давайте полную меру и вес по справедливости, и не уменьшайте людям в вещах их, и не сейте раздора на земле, будучи мятежными. Оставленное вам Аллахом лучше для вас, если вы верующие, и я над вами не хранитель». Далее он писал: «Сохраните то имущество, которое было вам доверено, и передайте это имущество тому, кого я пошлю к вам». И, задев, подняв глаза к небу, он сказал: «О Аллах, Тебе известно, что я не приказывал им притеснять Твои творения и оставлять Твои повеления». Абджар бин Джармус передал от своего отца: «Я видел Али бин Абу Талиба, когда он выходил из Куфы, и на нем было 2 накидки из китры. Китр – это поселение в Бахрейне, и там делали красные накидки с полосами. Одну накидку он повязал на верхнюю часть тела и вторую на нижнюю. И эта накидка была чуть ниже коленей, и, держа в руке плеть, он сказал: «О люди, бойтесь Аллаха, давайте полную меру и вес по справедливости и говорите правду». Маджмах Теми рассказал, что однажды Хазрат Али полностью раздавал людям имущество, которое хранилось в казне, и потом он приказал покрасить эту комнату в белый цвет, и после этого он совершил в этой комнате намаз, чтобы она стала свидетельницей в день суда. Хазрат Обетованный Реформатор сказал: 7 декабря 1892 года Обетованный Мессия, мир ему, увидел один сон, и он написал об этом сне. «Я видел во сне, что я стал Хазратом Али». Во сне часто бывает так, что человек видит себя в образе другого человека, и я увидел, что против меня выступает группа хариджитов, то есть они хотят прекратить существование моего халифата, и после этого я увидел, что рядом со мной стоит пророк Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и, обращаясь ко мне, он с большой мягкостью сказал: «О Али, не обращай внимания на них и их помощников, и отврати свое лицо от них».
И я понял, что пророк Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, наставляет меня проявлять терпение и сообщает: «Ты находишься на истине, и будет лучше, чтобы ты не разговаривал с ними». Хазрат обетованный реформатор сказал: «Однажды Хазрат Али захватил все имущество армии хариджитов, и всех верховых животных он раздал людям, а другое имущество рабов и рабынь он вернул их хозяевам, когда они прибыли в Куфу». Далее обетованный реформатор сказал: «Эпоха Хазрата Умара была дальше от пророка Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, чем эпоха Хазрата Абу Бакра. И эпоха Хазрата Усмана была дальше от него, чем эпоха Хазрата Умара. И эпоха Хазрата Али дальше, чем эпоха Хазрата Усмана. И каждый халиф обладал меньшим статусом, чем предыдущий халиф, и они не имели такого влияния, которое имел халиф, находящийся ближе к эпохе пророка Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В периоды халифатов Хазрата Абу Бакра и Хазрата Умара были те люди, которые получили воспитание от самого пророка Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и позже пришли те люди, которые не получили такого воспитания. Однажды кто-то спросил у Хазрата Али: «Почему таких смут, которые существуют в наше время, не было в период халифатов Хазрата Абу Бакра и Хазрата Умара?» Хазрат Али сказал: «Дело в том, что Хазрату Абу Бакру и Хазрату Умару подчинялись люди, подобные мне, а мне подчиняются люди, подобные тебе». В одном месте Хазрат обетованный реформатор написал: «Когда была война между Хазратом Али и Хазратом Муавией, к Ибн Аббасу пришел один человек и сказал: «Почему вы не воюете вместе с Хазратом Али? Ведь в Священном Коране сказано: „И боритесь с ними, пока не будет больше смуты“». Он ответил: «Мы уже поступали согласно этому повелению в эпоху святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, потому что тогда против нас были развязаны войны с той целью, чтобы человек покинул свою религию, и поэтому мы воевали против этого. А сейчас ислам уже восстановлен, и эта война не ради ислама. Между ними есть разногласия, и поэтому они воюют». Хазрат обетованный реформатор написал: «Когда обладающие большой силой византийцы хотели напасть на мусульман и извлечь пользу из разногласий между Хазратом Али и Хазратом Муавией, Хазрат Муавия отправил византийскому императору сообщение о том, чтобы он не нападал на мусульман, пытаясь извлечь выгоду из их разногласий, и написал в нем, что если ты нападешь на Али, то я буду самым первым, кто начнет воевать против тебя». Подробно об этом событии в другом месте обетованный реформатор сказал: «Было время, когда император Византии, видя разногласия между Хазратом Муавией и Хазратом Али, решил напасть на мусульман и начал готовить к этому свои войска. Надо помнить, что Византийская империя в то время была так же сильна, как сегодня США. И тогда один его священник подошел к нему, императору, и сказал: «Не надо нападать на них, потому что когда вы нападете на них, они забудут свои разногласия и объединятся против вас.
Я приведу вам пример этого. Если вы долго не кормите своих собак, а потом бросаете перед ними мясо, то они будут нападать друг на друга. Но если вы выпустите на этих собак льва, то они станут едиными против льва. То есть сейчас вы хотите получить пользу от их разногласий, но вы не сможете ее получить, потому что против вас они будут едиными. Так и случилось. Когда Амир Муавия узнал о его намерении, то он написал ему: «Я хочу сказать тебе, что у нас действительно есть разногласия с Али, но если ты нападешь на нас, то я буду первым человеком, который будет воевать на стороне Али». Хазрат Ибн Аббас передал, что Хазрат Умар сказал: «Самым лучшим чтецом священного Корана среди нас является Убай ибн Кааб, и самым лучшим решающим из нас является Хазрат Али». Хазрат Умми Атия передала: «Однажды посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отправил в поход войско, и среди них был и Хазрат Али. И я слышала, как он молился: «О Аллах, не дай мне умереть, пока я снова не увижу Али». Однажды посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отправил Хазрата Али в поход, и когда он вернулся, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, обращаясь к Али, сказал: «Аллах, его пророк и Джабрииль довольны тобой». Однажды Амир Муавия сказал Зарар Судаю: «Опиши мне хорошие качества Хазрата Али». Он ответил: «Простите, о Амир Муминин, повелитель верующих, я не могу». Хазрат Муавия сказал: «Тебе придется это сделать». Он сказал: «Хорошо, тогда я скажу. Клянусь Аллахом, Хазрат Али был очень мужественным и сильным, и он всегда произносил решающие слова. Он всегда выносил справедливое решение. Он был бьющим источником знания и глубокого понимания сути вещей. Каждое его слово источало мудрость. Он очень сильно боялся этот мир и блеска этого мира. Он любил ночь и одиночество в ночи. Он был таким человеком, который сильно рыдал, и он был размышляющим человеком. Он всегда одевался скромно и ел простую пищу. Он жил среди нас, как обычный человек. Когда мы спрашивали его о чем-то, он всегда отвечал: «Клянусь Аллахом, несмотря на то, что мы любили его, мы мало разговаривали с ним из-за робости перед ним. Он уважал религиозных людей и приближал к себе бедных. Никакой могущественный человек не мог даже подумать о том, что он поддержит его лживые слова. Бессильный и слабый человек никогда не отчаивался в его справедливости. Клянусь Аллахом, я видел, что когда наступала ночь, и звезды переставали сиять, он, взявшись рукой за бороду, рыдал и настолько сильно дрожал, как будто его ужалила змея. И он плакал, подобно сильно опечаленному человеку, и говорил: «О мир, прочь от меня! Иди обманывай другого человека. О мир, ты приукрашен предо мной, но никогда не случится того, чего ты желаешь от меня. Я уже окончательно развелся с тобой, и возвращение к прежней жизни уже невозможно. Твоя жизнь очень короткая, и ты не имеешь никакой ценности». Хузур поясняет: это метафорический язык, на котором он обращался к миру. Далее он сказал: «Увы, у меня очень маленький запас, а путь очень длинный и страшный». Когда Хазрат Муави услышал это, он заплакал и сказал: «Пусть Аллах окажет милость Абу Хасану, отцу Хасана. Клянусь Аллахом, он был таким». Он сказал: «О Зарар, опиши мне свою печаль, которую ты испытывал по случаю смерти Али».
Он сказал: «Моя печаль была подобна печали матери, ребенка которой закололи прямо у нее на коленях». Есть известные решения Хазрата Али, и о некоторых из них рассказал Хазрат Обетованный Реформатор. В книге Ат-Табари написано: Адал бин Усман передал. Сейчас я прочту только перевод его слов. Но когда хутба будет опубликована, там будет и арабский текст. Я видел, что Хазрат Али остановился за пределами Хамдана, и он увидел, что две группы людей начали воевать между собой. Хазрат Али подошел к ним и примирил их. И, отойдя недалеко от них, он услышал голос одного человека, который сказал: «Ради Аллаха, помогите мне». Когда Хазрат Али услышал это, он бегом прибежал к нему и сказал: «Помощь Аллаха уже пришла». И он увидел, что один человек схватил другого человека, и когда он увидел Хазрата Али, он сказал: «О Амир-уль-Муминин, о повелитель верующих! Я продал этому человеку ткань на сумму 9 дирхемов, но было условие, что он даст мне только хорошие монеты. Однако, когда он дал мне деньги, некоторые монеты оказались поврежденными. Я сказал ему: поменяй эти монеты». Но он отказался. Я стал настаивать, и он ударил меня ладонью. Хазрат Али сказал покупателю: «Ты должен поменять эти монеты». И сказал продавцу: «Докажи, что он тебя ударил». И тот предоставил ему доказательства этого. Хазрат Али посадил покупателя на землю и сказал продавцу: «Ударь его так же, как он ударил тебя». Он сказал: «О Амир-уль-Муминин, я простил его». Хазрат Али сказал: «Ты простил, но я не буду прощать его. Ты простой человек, и я хочу проявить дальновидность в отношении тебя». И затем Хазрат Али повелел нанести покупателю 7 ударов плетью. И он сказал: «Это наказание от государства». Однажды, когда один человек бил другого человека, Хазрат Али остановил его и сказал человеку, которого ударили: «Отомсти ему». Он сказал: «Я простил его». Хазрат Али заметил, что он сказал эти слова, испытывая страх перед ударившим его, потому что он был сильным и влиятельным человеком. Хазрат Али сказал: «Ты простил его, но я воспользуюсь правом государства наказывать», и повелел нанести ему столько же ударов плетью, сколько раз он ударил его. Однажды Хазрат Али пришел в суд, и когда Хазрат Али вошел, судья проявил по отношению к нему слишком большое уважение. Когда Хазрат Али заметил это, он сказал: «Это первая несправедливость, которую ты совершил. Здесь мы все равны». Хазрат Обетованный Мессия мир ему, рассказывая о достоинствах Хазрата Али, написал: «Разве он не был самым красноречивым из всего народа и самым лучшим из них в увещевании? И разве он не был из числа тех людей, которые вдыхают дух в слова? И собрание людей было для него делом всего лишь часа, и даже меньше, чем это, из-за наличия силы красноречия и знания, умения и привлекающего к себе влияния на слушателей». Далее Обетованный Мессия мир ему написал: «Я знаю одно, что никто не может стать истинным мумином, верующим и мусульманином до тех пор, пока он не показывает примеры, подобные примерам Абу Бакра, Умара, Усмана и Али, да будет доволен ими всеми Аллах. Они не любили этот мир и посвятили своей жизни служению на пути Всевышнего Аллаха». Затем Хазрат Обетованный Мессия мир ему написал: «Хариджиты считают Хазрата Али фасиком нечестивым и приписывают ему много таких вещей, которые противоречат богобоязненности, и они считают его даже неверующим. Здесь возникает вопрос: почему Всевышний Аллах утаивал истинное состояние таких людей,
как наби и вали, пророков и святых людей, несмотря на то, что они обладали высоким статусом, и для праведного человека обязательными условиями являются богобоязненность, честность и оправдание доверия. Почему люди считали, что они неверующие, нечестные и не оправдывающие доверия? Почему люди думали, что эти жестокие люди незаконно поглощают имущество людей, незаконно убивают людей, лгут, нарушают свои обещания, любят себя и являются преступниками? Однако в мире есть много таких людей, которые не являются ни пророками, ни святыми, ни халифами, но никакие обвинения против них не выдвигаются. Ответом на этот вопрос является то, что Всевышний Аллах желал, чтобы те, приближенные к Нему и любимые им люди, были сокрыты от тех людей, у которых есть привычка быстро подозревать в чем-то. Как Он сам сокрыл себя от этих быстро подозревающих людей. Эти люди подозревают Всевышнего Аллаха, и также они подозревают и приближенных к Нему людей. Это такие люди, у которых нет богобоязненности, и они обвиняют богобоязненных людей. Далее Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, написал: «Нет никакого сомнения в том, что Али был местом надежды для ищущих истину, и он был образцом для великодушных и щедрых людей и доводом Аллаха, худжатуллах для людей и наилучшим из людей того времени, и светом Аллаха для освящения многих стран. Однако дни его халифата не были днями спокойствия и мира. Более того, это было время бурь, смут и вражды. И люди разногласили в отношении его халифата и в отношении халифата ибн Абу Суфьяна, и они смотрели на них, будучи растерянными, и некоторые из них считали их обоих подобными Аль-Фаркату, 2 звездам, звезде Бета и созвездии Тельца, и одинаковыми по статусу. И правда в том, что истина была с Муртазой, и тот, кто сражался с ним в его время, являлся притеснителем и приступал пределы. Однако его халифат не был доказательством того мира, о котором была уже сообщена радостная весть от всемилостивого Аллаха. Более того, Муртаза был подвергнут мучениям противниками, и его халифат оказался подавлением разного рода смут и разнообразных мятежей. И ему, Али, была оказана великая милость Аллаха. Однако он прожил жизнь опечаленным и испытывающим боль, и он не был способным распространять религию и побивать камнями шайтанов, подобно первым халифам. Более того, он не был свободен от порицания людей, и для всех его намерений и желаний были препятствия. И они, люди, удерживались от помощи ему. Напротив, они присоединялись к совершению многочисленных притеснений, и они не прекращали подвергать мучениям. Более того, они соперничали между собой в этом, и они сидели на каждой дороге, и он, Али, был очень терпеливым и из числа праведных. Так что невозможно, чтобы мы считали его халифат подтверждающим истинность этого предсказания, этой радостной вести в аяте Истихлаф. Воистину, его халифат был в дни смуты, притеснения и потери. Далее Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, написал: также обязательной является вера в то, что Сиддик Акбар, то есть Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, Хазрат Фарук, то есть Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, и Хазрат Зун-Нурейн, обладатель 2 светочей, то есть Хазрат Усман, и Хазрат Али Муртаза, да будет доволен ими Аллах, все они были теми, кому было доверено служение религии. Далее Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, написал: он, да будет доволен им Аллах, был очень богобоязненным, духовно чистым человеком и из тех людей, которые являются самыми любимыми всемилостливым Богом. И он был из избранных и вождей своего времени. Он был львом всепобеждающего Аллаха,
храбрецом милосердного Бога, щедрым и обладающим чистым сердцем. Он был таким уникальным, храбрейшим воином, который никогда не покидает поле битвы, даже если против него стояла целая армия врагов. Он прожил свою жизнь в нужде и достиг той вершины аскетизма, выше которой человек не может достигнуть. Он был из благородных людей самого высокого уровня в даровании имущества, в устранении скорби и печали людей и в заботе о бедных, сиротах и соседях. В битвах он проявил разнообразные виды достоинства своей храбрости, и он творил чудеса в битвах на мечах и луках. Вместе с этим он был красноречив и излагал свои мысли прекрасным литературным слогом. Его слова доходили до глубины сердец, и этим он удалял ржавчину с умов. Его лицо излучало свет довода, и он обладал разнообразными качествами ораторского искусства, и тому, кто хотел сравниться с ним, приходилось склонить перед ним голову, подобно побежденному человеку. Он был совершенен на пути всякого добра и красноречия. А тот, кто отверг его совершенство, тот выбрал путь бесстыдства. Он поощрял людей к проявлению сострадания к беспомощным людям, и он также повелевал кормить людей, довольствующихся малым и находящихся в трудном положении. Он был из числа приближенных к Аллаху людей, и вместе с этим он был одним из первых вкушающих живительную влагу глубокого понимания священного Корана. Ему было даровано удивительное понимание тонких понятий священного Корана. И я видел его, находясь в состоянии бодрствования. Когда я находился в этом же состоянии, он вручил мне толкование книги Всевышнего Аллаха, всезнающего сокровенное, и сказал: «Это мое толкование, и теперь это вручается вам. Поздравляю вас с этим». Услышав это, я протянул свою руку и взял это толкование и поблагодарил всемогущего и дарующего Аллаха. И я нашел его, Хазрат Али, физически крепким, а также вежливым, прочным, смиренным, освещающим и светлым в нравственности. И я клянусь, что он встретил меня с большой любовью и благожелательностью, и в мое сердце было внушено, что он знает меня и мое вероубеждение. И он также знает о тех разногласиях, которые есть между мной и шиитами относительно понимания религии. Но он не проявлял никакого недовольства и неодобрения в связи с этим. И он не отстранился от меня, а встретился со мной и отнесся ко мне как искренне любящий, и он проявил ко мне свою любовь, подобно человеку, имеющему искреннее и чистое сердце. И вместе с ним были Хасан и Хусейн, и вождь посланников, и печать пророков, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И вместе с ними была одна очень красивая, благодетельная и высокоуважаемая, благословенная, добродетельная, достойная уважения, достопочтенная, излучающая свет изнутри и снаружи, молодая женщина, которую я нашел, наполненной грустью, но она скрывала ее, и в мое сердце было внушено, что она – Хазрат Фатима ас-Захра, да будет доволен ею Аллах. Она подошла ко мне, когда я лежал. Она посидела некоторое время рядом со мной и затем положила мою голову на свои колени и проявила свою мягкость ко мне. И я видел, что она была грустной и опечаленной в связи с моей грустью. И она проявила ко мне мягкость, любовь и заботу, подобную той мягкости, любви и заботе, которую проявляет любящая мать к своему ребенку, когда он испытывает боль. Богословы, являющиеся противниками Ахмадията, выдвигают претензии к этому писанию Хазрата Обетованного Мессии мир ему, говоря, что то, что Хазрат Фатима положила его голову на свои колени, по их мнению, является неуважением к Хазрат Фатиме, да будет доволен ею Аллах. В то время как на самом деле это является проявлением любви матери к своему ребенку. Но это бесполезно говорить этим богословам, имеющим грязные мысли. И когда простые мусульмане слышат обвинения этих так называемых богословов, они понимают это как то, что обетованный Мессия мир ему неуважительно относился к Хазрат Фатиме ас-Захре, да будет доволен ею Аллах. На самом деле, из этой цитаты дальше выяснится, что Хазрат Фатима относилась к обетованному Мессии мир ему подобно отношению матери к своему ребенку. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает:
Мне было сообщено о том, что в религиозном смысле я занимаю место, подобное месту сына Хазрат Фатимы, да будет доволен ею Аллах. И в мое сердце было также внушено, что грусть Хазрат Фатимы, да будет доволен ею Аллах, является указанием на то, что я увижу большие притеснения со стороны соотечественников и врагов. Затем Хасан и Хусейн оба подошли ко мне и проявили большую братскую любовь и сочувствие ко мне. Это видение было видением в состоянии бодрствования, и оно было несколько лет назад. Я связан очень тонкой связью с Хазратом Али и Хазратом Хусейном, да будет доволен ими Аллах. И никто, кроме владыки Востока и Запада, не знает истинности этих отношений. Я люблю Хазрата Али и обоих его сыновей, и я считаю своим врагом того, кто имеет враждебное отношение к ним. Вместе с этим, я не из тех, кто притесняет и предает. Для меня невозможно отвернуться от того, что раскрыл мне Всевышний Аллах. И я не из тех, кто приступает пределы. Если вы не верите мне, то для меня мое дело, и для вас ваше дело для вас. И Всевышний Аллах решит между мной и вами, и Он наилучший из решающих. На этом закончено повествование о жизнеописании Хазрата Али, да будет доволен им Аллах. В следующую пятницу, иншаллах, я расскажу о другом сподвижнике. Сейчас я хочу объявить, что после пятничного намаза я осуществлю запуск нового канала МТА в Гане. В Гане уже с 2017 года начала работать студия Вахаб Адам. Вахаб Адам Сахиб был главным миссионером общины Ганы, и 60% материалов для спутникового канала МТА Африки готовится в этой студии. В этой студии постоянно работают 17 человек, и 60 человек работают на добровольной основе. И некоторые студии отправляют туда своих людей, чтобы они их подготовили. В ней есть все необходимые для этого условия. Эта студия уже выпустила несколько программ в прямом эфире. Например, конкурс по чтению Священного Корана, и также в месяц Рамадан были показаны программы относительно поста. Сейчас запускается новый канал под названием МТА Гана. Это цифровой канал, и он будет работать 24 часа в сутки на государственном телевидении. Для этого не нужна специальная тарелка. Его можно будет смотреть посредством обычной антенны. Его можно смотреть вместе с другими государственными каналами, и для этого не нужно менять положение антенны. Сейчас его сигнал, иншаллах, дойдет до каждого дома от юга до севера. В Вахаб Адам студии готовятся программы на разных языках. На английском, на языке чуи, на языке гахоса и других языках. Там в отделе будут работать на добровольной основе женщины из общины Ганы. И они также будут составлять программу передач. В этой студии будут также готовиться программы о нравственности, о воспитании и познавательные программы. И таким образом люди будут узнавать о прекрасных и правильных учениях ислама. В Гане это первый цифровой канал, который постоянно и целиком будет вещать только об учении ислама. Наши противники закрывают для нас один путь, а Всевышний Аллах открывает для нас другие пути. И таким образом Всевышний Аллах предоставляет нам те вещи, которые становятся источником радости для нас. Одним словом, этот канал можно смотреть по всей стране и даже в некоторых районах соседних стран. И, как я уже сказал, после пятничного намаза я осуществлю запуск этого канала. Во-вторых, я постоянно обращаю ваше внимание к тому, чтобы вы молились за мусульман Ахмади в Пакистане и в Алжире. Возносите мольбы за всех, находящихся в заключении, чтобы Всевышний Аллах создал обстоятельства для их освобождения. В связи с напряженной ситуацией в Пакистане, молитесь о том, чтобы положение улучшилось, и пусть Аллах создаст такие обстоятельства, чтобы мусульмане Ахмади смогли жить спокойно. Пусть Аллах даст разум противникам Ахмадията. Если же они не поймут, то пусть Он поступит с ними так, как они этого заслуживают,
и таким образом мы освободились от них, то есть их гонений и притеснений. Мусульмане Ахмади должны больше совершать дополнительных молитв, раздавать милостыню и больше обращаться с мольбами к Аллаху. Да хранит их Аллах. Аминь. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi, wa na'udhu billahi min shururi anfusina, wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.